Вот можете посмотреть, какое было колесо, какое оно должно быть. Серьезное заведение, молодой человек, не приставайте к нам. Мы номера перебиваем, да? Ну да, видишь. На новые. Вот это обязательно вставить, не забудьте, в эту дырочку. И закрутить вот этим болтиком. Потому что не будет работать система на 3 буквы. Всем привет! Мы в Днепре, мы на СТО Нержавейка, и сегодня мы меняем колеса на Kawasaki Voyager 1700 VM. Почему мы это делаем? Да потому что заднее колесо полностью сточилось, и паровозом мы меняем и переднее. Итак, замена, снятие и установка на место двух колес, переднего и заднего, на Kawasaki Voyager. Смотрим. Мы приступаем к замене покрышек, а вернее снимаем два колеса на Kawasaki Voyager 1700. Мы на СТО Нержавейка, и все работы выполняет наш мегамастер Чемодан Алексей. Итак, смотрим, с чего же он будет начинать и какие важные моменты нужно учесть при снятии колес. Смотрим. Отпускаю колеса в плане суппортов, для того, чтобы было потом не так злостно снимать ее на домкрате, когда он будет стоять весь подвешенный. Две кофры нужно снимать. Ну да, с одной стороны шток вытаскивается, а с другой стороны как-то открутиться. И по всей видимости придется снять одну выхлопную. Turn my music up, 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 shit bang. Дальше мы убираем штопорный шплинт и будем откручивать основные гайки, которые вытаскивается ось для того, чтобы снять. Когда чуть-чуть вытащим ось, вытащим суппорт, чтобы он не мешал полностью демонтажировать колесо заднее. Or should I say black trunk sounding like I got an alligator in the back? Paint wetter than melted ice. Rallying hockey strikes, burning rubber at every light. Me mugging like fuck your life. I be hustling all day and night, pushing all night and day, twisting and whipping. Потому что правильно поднять его, и он нигде не упал, не опустился. На всякий случай есть фиксаторы домкрата, которые расположены с той стороны. Ну, для еще более, так сказать, спокойствия я подставляю вот такие фиксаторы высоты для того, чтобы создать более... Под дуги они подставляются? Они вот так подставляются на случай, Если какой-то случай, да? Если какой-то случай, когда колеса снимаешь, он же будет шататься. Для того, чтобы это обезопасить сам мотоцикл, я подставляю такие вещи. Что нужно опустить? Выхлопную тут рассоединить, тут ее чуть вниз подать, для того, чтобы шток можно было вытянуть, потому что он упирается в это крепление. Снимаем переднее колесо, откручиваем болты. Говори, какие болты, что они держатся? Болты держат суппорт, стягиваем его тормозного диска, смотрим заодно колодки, они в хорошем состоянии. Сюда нужно обратно навинтить, чтобы они нигде не потерялись. Так же самое с другой стороны. Я их уже предварительно отпустил, поэтому они свободно крутятся руками. Тут со стороны АБС аккуратно снимаем, чтобы нигде не повредить ни провод. Это датчик АБС? Датчик АБС переднего колеса. При снятии колеса лучше датчик АБС, тут сейчас откручу я и чуть снять, для того, чтобы не повредить датчиком АБС сам узел АБС. И просто снимаю, не ленюсь, это датчик АБС, потому что
Тут он хрупкий. Чистить его ничего не надо? Ничего не надо, он просто хрупкий, пластмассовый, чтобы при снятии колеса, демонтажа колеса и установки колеса не повредить саму пластмассовую герметичность самого датчика. То есть не полениться, его надо просто открутить, вот, и тогда будет более легко это все снимать, уже не обращая внимания ни на что. Так же самое отпускаем здесь зажимные болты, которые зажимают саму ось колеса. То есть мы вот так отпускаем. И потом берем ключ, который вставляется сюда, большой восьмигранник, и мы откручиваем эту ось основного колеса. Взял ключ, который откручивает основную ось. Опа, зажато хорошо. Да хорошо, что хорошо зажато. И тут снова опять он. Опять диски менять, ты уже устал от нас. Че диски? Да что? Я меняю просто что-нибудь. Зажато очень хорошо, но это неправильно. Ты держи мой мотоцикл. О, пошла. Это неправильно. Почему неправильно? Потому что должно быть зажато максимум до 9 килограмм, а тут все были 30. Да. Давление на подшипники, на всю эту фигню. Не надо так зажимать. Тут он фиксируется вот этими болтами. Тут надо зажимать нагрузкой там 10, максимум 11 килограмм. Зажали, затянули вот этим и все. Но это все делалось на официале, поэтому к ним вопросы. Самое простейшее, чтобы не искать такие большие шестигранники, можно использовать обычные ключи, которые используются для снятия свечей. Вот так вот набираешь. Все очень просто. Это находится в инструменте Топтова и откручивается это колесо без всяких проблем. Getting my guapa late, so for my good in my pay. Better not get in my way. From the Bay to LA to the A, this nigga connected. Worldwide nigga, this fixture how you beheaded. You ain't gotta like me, but you gotta respect. Woke up early in the morning and put one in the Ну, head. что мы? Колесо хоп и вытащили. И вытащили. Вот это колесо. Все? Все, колесо Порядок. снято и готово к демонтажу резины. Берем большой ручной ключ. Чтобы не снимать. Какой размер? Вот 7. Чтобы не снимать выхлопную, для более простоты, он подлазит вот так снизу. Ага. И просто откручиваем эту гайку. Почему я так делаю? Для того, чтобы уменьшить режимы снятия, головки, подлазения и все прочее, можно просто использовать большой фирменный хороший ключ. А я вот смотрю, в дороге одному нереально поменять, снять колесо. Реально. Реально? Ну переднее то ладно, но заднее, наверное. Колесо без камерка. Если только, конечно, вы не рубанули, не погнули диск, тогда эвакуатор спасет. Если просто пробили колесо, шнурок вставляете, накачиваете и едете дальше. Ну это понятно. А с другой стороны придется снимать выхлопную для того, чтобы вытянуть нам этот шток. Угу. 10 ключик торцевой. И откручиваем здесь стяжной хомут, для того, чтобы выхлопную нам опустить вниз. Чтобы тоже ее не стягивать, не снимать, не делать лишних движений. И вот она аккуратненько вот так раз пошла вниз. Такую деревяшку. Хотя она и так грязная. Ну, теперь нам есть свободный доступ вытащить саму ось. Если получится, не снимая вот этой штуки. Давай пробовать. Будем пробовать для того, чтобы... Поддеваем чуть-чуть отверточкой, для того, чтобы нам начать вытаскивать эту ось. Не хочет. Мы заставим.
И пробуем, чтобы у нас он пролез. В эту сторону шток должен выйти, да? Да. В сторону, но по всей видимости вот это может мешать. Мешать оно будет. Когда мы по вибасу надо демонтировать эту штуку. Мы открутим здесь, чуть-чуть ее подтянем, и она у нас свободно даст вытянуться оси заднего колеса. Shit, showered and shaved, then I cut my hair. Today I'm trying to get laid and put a pounding on the money. Trying to find me a bitch with ass like a world star hip hop bunny. Trying to get rich in this collect and stack my money. You get your Было money не out прокручиваем, включим первую передачу. Берем, подократим, чтобы ось не распорхнула. Надо снять эту накладку, как вы видите, вся эта конструкция под вот этой накладкой хромированной. Она красивая, но она мешает снять нам крепление этого узла. Поэтому начинаем, приступаем. Sometimes I dress uppity, sometimes I dress scummy. Sometimes I dress high class, sometimes I dress bummy. If it ain't about no cash, you can miss me. Most of the time, you can find this hustler tips. Turn my music up. Turn my music up. Turn my music up. Turn my music up. Turn it up. Turn my music up. Turn my music up. Turn my music up. Теперь мы добрались до штока, вытащили его. Потом мы берем, вытаскиваем. Что делаем? Вытаскиваем суппорт. Аккуратненько. Мы вытащили суппорт. Теперь скидываем ремень. Вот. И у нас колесо. Снимаем втулку, чтобы ее не потерять. Проверим подшипники. Нормально. My shit bang. My shit bang. My shit bang. Nigga, my shit bang. My shit bang. My shit bang. My shit bang, bang, bang. My shit bang. Nigga, my shit. Ну, тут пока суд доделаю, тут Нежик подсуетился и сделал мне суперский номер. Левый классный номер. Смотри, разница в чем. Опа. Да ну не дергай, блин, я не вижу. Ну, все, классно. И это все в течение дня. Приезжайте, меняйте все номера на любой, который хотите, блин. Целый день. Целый день, круглые сутки. Один номер. Недорого. Вот можете посмотреть, какое было колесо, какое оно должно быть. Поэтому мы и меняем заднее колесо, ну и паровозом и переднее. Вот так вот. Мы колесо ставим, мы его отбалансировали и поменяли резину. Теперь мы вставляем все узлы на место. И сейчас будем вставлять шток основной. Мы его вставляем. Главное, чтобы тут все попало на места. И закручиваем с этой всей фигней. Bang, nigga, my shit bang. Мы затягиваем его сразу, а уже вот эти, которые затягивают ось саму, чтобы она не откручивалась, уже после того, как суппорта и чуть-чуть прокачаем тормоз, для того, чтобы колесо отбалансировалось по осям на вилке. Проверяем еще раз колодки, все отлично. Ничего не изменилось. Ничего не изменилось, никто ничего не поменял. Стрелка должна направление по колесу. А где стрелка? Вот стрелка, указатель куда должно быть направлено колесо. Такой лоповчик. Ну вы так со всеми работаете? У нас серьезное заведение, молодой человек, не приставайте к нам. Мы даже не шутим, блядь, когда работаем. Это серьезные вещи. Это ж Кавасаки. Второй суппорт. В этом мотоцикле два суппорта. Мы вставляем второй суппорт. Это запасное, это когда первый отпадает, то второй начинает тормозить.
ну, или останавливать. Это как второй парашют. Да, это запасной. Это запасной. Он вообще никогда не работает. Если тебе меняют колодки на сервисе и говорят, что тебе поменяли 2 комплекта, тебя просто тупо разводят. 100%. Слушай, люди посмотрят и в натуре скажут. Вот это обязательно вставить, не забудьте, в эту дырочку. И закрутить вот этим Потому что болтиком. не будет работать система на 3 буквы. Называется АБС. Теперь быстро ставим заднее колесо. Вставляем эти резиночки. Что Это Что это демпферы. за резинки? Демпферы колеса для того, чтобы когда главная передача включается, первая передача, для того, чтобы сгладить удар шкив от двигателя. Вау! Еще раз проверяем здесь. Обязательно не забываем эту втулку, которая Точно, оставляется здесь. Пыль вытираем или что-то, блин. Вот здесь должна быть эта втулка. Ее бывает забывают ставить, потом идет очень большая проблема. Чтобы этой проблемы не было, мы вставляем вот так, проверяем, все работает, все на месте. Заносим колесо, мотоцикл. Так, чтобы не упал, еще шкив придерживаем. Вот так мы его заносим. Поднимаем колесико. И вставляем наш любимый штук. Когда чуть-чуть вставили, чтобы он не съезжал, надо чуть больше забить. Теперь тут мы вставляем задний тормоз, проверяем, чтобы колодки стояли на месте. Заводим снизу. Тут обязательно надо, чтобы вот это засов засунулся в паз самой, Какой паз? в паз задней вилки. Это мы делаем. Я так понимаю, это самый геморный участок. Процесс, Да. Что ты скажешь, как сделать, чтобы... Как сделать? Снять улучшить. суппорт и снять, как обычно, АБС на переднем тормозе. Хотел обмануть судьбу, не получается. Для этого нужно снимать суппорт с креплением под суппорт и под ось и снимать задний АБС, чтобы не сломать его, не поцарапать весь То площадку. есть в сборе не получилось, да? Берем ось и совмещаем здесь со всеми каналами, где должна пройти ось. Пошло. Чуть-чуть приподнимаем для того, чтобы нам все совместить. Все. Проверяем так, чтобы вот это крепление суппорта совпало с направляющей, где находится на заднем маятнике, именно направляющей, чтобы оно не прокручивалось. Два мужика возле морга что-то делают. И стонут, блядь. Да, всовывай, да! Хотят что-то всунуть в зад. Я не знаю, только это колесо. один только кричит. Взрослые мужчины, а занимаются засовыванием в зад колес. Хорошо. Так, что мы сейчас делаем? Мы сейчас закручиваем суппорт. А это, а ремень не регулировать. Не нужно его регулировать, так как мы не меняли регулировочные болты, которые затянуты. То есть там все нормально, да? То есть его смысла нет регулировать, потому что он был затянут своевременно, так как должен быть. Мы просто затягиваем.
Затягиваем эту гайку. Красиво. Вот так. И вставляем шплинт, чтобы гайка у нас не открутилась. Но перед этим мы прокручиваем колесо, якобы убедиться, что нигде ничего не подтирает, мы нигде ничего не подогнули. Проверяем, чтобы все было все на месте. Прокачиваем чуть тормоза, чтобы клиент не уехал в одну сторону. И затягиваем. Обязательно тут не забывать все позакручивать, для того, чтобы не создать аварийную ситуацию. Мы номера перебиваем, да? Ну да, видишь. На новые. Ну так а что ты на гусевских номерах ездишь? Мы тебе с Кавасаки. Сейчас голды поставим. Ну да, ты на голды похоже. Так, ну что, мы уже заканчиваем собирать мотоцикл, вернее, Алексей уже дособирует. Колесо установлено, сейчас осталось только собрать конструкцию для кофры и поставить две кофры на место, и в принципе все. Ну, вы видели, в принципе, за 1 час можно снять, и за 1 час можно все поставить. Переднее колесо, заднее колесо, все мы поменяли, все красиво. Ну, если вам это видео стало полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал MotoLife. И впереди очень много еще всяких ремонтиков, доделок и всяких штучек. До встречи. Пока. Turn my music up, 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 shit bang, my shit bang, my shit bang, nigga, my shit bang, my shit bang, my shit bang, my shit bang, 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 my shit bang, nigga, my shit bang, nigga, my shit bang.